Woof, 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 У нас порядок везде есть. Давайте начнем. А мы вам объясняли. Ну. Ну. В чем? Вы знаете, я здесь нахожусь, а здесь нету забора, и я не знаю, частное владение, не частное владение. Я, по крайней мере, вижу, что здесь полный сральник. Тем более, извините меня, вы голова Ассоциации фермеров Кировоградской области. И вы, если у себя не можете порядок навести, как вы будете наводить в вашей ассоциации эти порядки? Можете объяснить? Элементарно хотя бы можно было покосить, прибрать, чтобы этого мусора не было. Вот мы сейчас всю пилу проехали, бежит чистота, аккуратно, красиво. Да вы мне не указываете, это я вам говорю, что наведите порядки. Уважаемые, уважаемые, сделайте то, что надо. То, что вам положено, если это ваше частное собственное. наведите, пожалуйста, у себя порядок. Хорошо? Мы не лезем никуда не надо. Жители вашего села Шипила Очень много жалоб поступило по поводу того, чтобы. Пишите, пожалуйста. Пожалуйста, ваше право, пишите, жалуйтесь.